Ночью после просмотра фестивальных кинолент гости ОМКФ отправляются отдохнуть в лаунж-клуб Бернардаци. Здесь продолжаются зажигательные вечеринки, проходят неформальные встречи и общение со звездами кино и телевидения. На этот раз гостей ждала модная вечеринка «Синема Фэшн Пати», во время которой представили официальных украинских дизайнеров одежды ОМКФ Наталью Каменскую и Олесю Кононову. Для детского кинофестиваля мы создавали отдельную коллекцию под названием Red Carpet Dress. Это, в общем-то, она была и разработана, вдохновлена самим кинофестивалем и красной дорожкой кинофестиваля. Поэтому как бы здесь была конкретика, и вдохновляли фильмы, и, в общем-то, звезды кинофильмом. И она создавалась под конкретных людей, это под Викторию Тигифу, Франциску, Петри, Соню Забубу. Маша и Фресина, Это люди, которые были в наших кинофестивалях в наших одеждах на кинофестивале, на красной дорожке. Проект презентовала Ukraine Fashion Week в сотрудничестве с журналом Эль. После презентации фотопроекта платья для красных дорожек МКФ от Каменская Кононова, гости и посетители фестиваля могли насладиться легкими чувственными позитивными и мелодичными композициями украинской инди поп группы Пурпур. -пур». гости модной вечеринки Одесского международного кинофестиваля, кинофест проходит с большим размахом, а главное – с для новых знакомств и налаживания профессиональных контактов. Каменская икона, да, замечательный тандем, Наташа и Леся, которые являются вдохновителями да, для журнала «Эль» и вдохновителями тех прекрасных дам, которые облачены в вечернее платье по дресс-коду красной дорожки кинофестиваля». И здесь представлены замечательные работы, да этих изделий именно для журнала Эль и специально для международного кинофестиваля в Одессе. Ну, я люблю этих дизайнеров очень сильно. Давно, когда-то на Одессе Fashion Day, на самом первом. И именно в этом зале мы привозили этот тандем. Непозитивные эмоции, я жду, я смотрю интересные фильмы. Понравился фильм Параджанов допустим, там какие-то споры ходят, кому-то, ну, все равно это какая-то жизнь, лично мне понравилось, и мне кажется, что это здорово, наконец-то начинаются хоть какие-то движения местного кинематографа. Поэтому только позитивные эмоции. Как поделился с нашим телеканалом известный сценарист Владимир Лерт, на данный момент в работе у него сразу несколько проектов. Скоро приступит к съемкам фильма по пьесе Григория Горина. В разработке фильм «Городские истории» и «Инопланетный гость». По мнению сценариста, прогресс украинского кинопроизводства очевиден, а такие фестивали, как ОМКФ, только помогают его развивать. Анна Волошина, Сергей Коняхин.